солдат отчизны в маршальских погонах. Кравченков Виктор Кириллович. Читать еще одну книгу, потому что у нашего героя, как его называли, Ярославский крестьянский сын. Он действительно был крестьянским сыном. Не осталось никаких документов серьезных, не осталось каких-то произведений литературы, потому что он не успел даже прочесть то, что потом было о нем написано, и этим самым сказать, что да, здесь написано, что правильно. А надо было находить какие-то ходы свои, какие-то интересные придумки. И, наконец, я нашел стихотворение, которое потом, как ни странно, стихотворение, подпись в этого стихотворения такая. Борис Слуцкий, поэт, офицер политотдела 57-й армии, вошедший в состав 3-го Украинского фронта, которым в свое время командовал Федор Иванович Толмачев. Очень интересный поэт, а написал он вот что. Водительство полков не ремеслом считал Толбухин, а наукой точной. Смысл западный со сметкой восточной спаяв, он брал умением, не числом, жалел солдат и нам желал беречь. Искал умы и брезгал крикунами, и умную начальственную речь раскидывал, как небо перед нами. В чинах болезнь, враг и в летах, с веселой чок над долбом угрюмым. Он долго думал, покуда он не прикажет. Любил так, считал, любил порядок, не любил образ, считал недоработкой смерти раны, а все столицы, что прикажут, брал, освобождал всех, что прикажут, страны. Вот он портрет Федора Ивановича Толбухина. Попутно уже несколько слов о самой книге и об этом экземпляре. Этот экземпляр предназначен для подарка. Тут есть одна особенность, о которой, так сказать, человек, который эту особенность предваряет в жизни, он вряд ли скажет. Он будет выступать о другом. А здесь есть фотографии, как открывался памятник Толбухину, еще один в Молдавии. Очень великое дело совершил наш губернатор, когда отправил туда делегацию нашу ярославскую, но в частности, там было очень немного вместе с Дмитрием Андреевичем Курпенниковым, мы там были. И, как всегда, представляете, открывает что-то, новое здание, новый мост, обязательно разрезается ленточка, и тот, кто разрезал, кусочек отрезает и вручает на память. А доверяется вот такой торжественный акт, самому уважаемому и самому дорогому человеку. Генерал Толбухин. Что надо сказать об этих боях первого? 57-я армия должна была сдерживать наступление немцев, рвущихся к Сталинграду. Ваша книга хорошая книга. Я уже с ней выступил в 5 школах даже в год. Ребята принимают хорошо, рассматривают портрет, листают странички, смотрят и интересуются очень хорошо. Поэтому книга написана доступно, интересно и проникновенно. Я когда читал, а дважды пришлось ее читать, когда шел в пути, что обнаружил? Интересно. Вы рассказываете о штурмовых отрядах, так и кажется, что вы танкист или артиллерист. Да. Рассказываете о горно-стрелковых войсках, а десантник, кажется, пехотинец.
смотрю, сознанием дела раскрываете переправу через Дунай и Позы. Значит, думаю, ну, наверное, прирожденный сапер. Вот. Наверное, не угадал. Но, что интересно, книга не потеряла эту художественность. Вы не увлекаетесь тактическими всякими ходами, там, ударами и прочим. Вы придерживаетесь художественности. Отсюда она и ценна, она принимает хорошо. И надо сказать, что вот в отличие от этого всего, вот этой всех изданий, книга вот Виктора Кирилловича отличается именно научной добросовестностью к подходу к биографии Толстого. Ну, может быть, там не очень много написано о периоде, который касается, так сказать, ну, с детства до гражданской войны, до войны, но что касается военных событий, здесь действительно автором найден такой замечательный, именно интересный, захватывающий материал. Поэтому всем советую обязательно прочитать эту книгу. Обязательно. Вы будете искренне благодарны автору этой книги. В маршальских погонах это стал патриарх Алексей II. Вот так. Такое почтение стал Вы уже здесь сказали научной обоснованностью изложенного материала. А я еще скажу, что исторической точностью. Потому что Виктор Кириллович очень дотошный историк. По горизонтали 3-4. Ура!